Для контроля за состоянием основного оборудования на электровозах ВЛ-80С применена суммирующая сигнализация с расшифровывающим табло. Контроль за состоянием оборудования секций осуществляется по лампам суммирующей сигнализации секции 1, секция 2. Кроме ламп суммирующей сигнализации на пульте машиниста установлены сигнальные лампы зеленого цвета, нулевой и ходовых позиций главных контроллеров первой и второй секции. Сигнальная лампа, контролирующая целостность тормозной магистрали. Сигнальная лампа боксования, контролирующая боксование тяговых электродвигателей в режиме тяги или ЮЗ в режиме реостатного торможения. Вид возникшей неисправности определяется по сигнальным лампам на расшифровывающем табло. Включение сигнализации производится кнопкой сигнализации на кнопочном выключателе 224 пульта машиниста. При этом получает питание катушка 449 реле сигнализации, расположенная на 7-й панели аппаратов. С включением 449 реле через его замкнувшиеся контакты по проводам N401 и N402 от распределительного щита, по проводам E54, E55, через замкнутые контакты переключателя режимов, по проводам N403, N404 подводится питание к лампам суммирующей сигнализации. Через замкнутые контакты переключателя сигнализации 436 подводится питание к лампам на расшифровывающем табло по двум параллельным цепям. Включение переключателя производится тумблерами секции 1 или секции 2 на пульте машиниста. Через замкнутые контакты реверсивного переключателя контроллера машиниста во всех положениях рукоятки, кроме нулевого, по проводу N414, через замкнутые контакты одного из тумблеров переключателя сигнализации, секция 1, секция 2, секция 3 и секция 4 при работе по системе многих единиц, через один из диодов по проводам E81, E82, E83, E84 получает питание катушка электропневматического вентиля переключателя сигнализации 436 проверяемой секции. С включением переключателя 436 получают питание сигнальные лампы на расшифровывающем табло по двум параллельным цепям. Через замкнутые контакты 449 реле по проводам E54, E55, через замкнутые контакты переключателя режимов, провод N403, N404, через замкнутые контакты аппаратов проверяемой секции, через замкнутые контакты переключателя 436 проверяемой секции подается питание на сигнальные лампы расшифровывающего табло. Включение лампы суммирующей сигнализации S1 сигнализирует о возникшей неисправности на первой секции. Включение лампы суммирующей сигнализации S2 о возникновении неисправности на второй секции. Горение лампы зеленого цвета 0ХП1 и 0ХП2 сигнализирует о нахождении главных контроллеров первой и второй секции электровоза на нулевой или ходовых позиций.
Загорание сигнальной лампы тормозной магистрали сигнализирует о нарушении целостности тормозной магистрали электровоза или поезда. Загорание сигнальной лампы датчика буксования сигнализирует о буксовании тяговых электродвигателей в режиме тяги или их юзе в режиме реостатного торможения. Сигнальная лампа, суммирующая сигнала, секция 1 получает питание по проводу S101. Сигнальная лампа, суммирующая сигнала, секция 2 получает питание по проводу S102. Сигнальная лампа, суммирующая сигнала, секция 3 получает питание по проводу S103 третьей секции электровоза. Сигнальная лампа, суммирующая сигнала, секция 4 получает питание по проводу S104 четвертой секции электровоза. Сигнальная лампа датчика буксования получает питание по проводу S136 через замкнувшиеся контакты промежуточного реле 269. Сигнальные лампы нулевой и ходовых позиций главных контроллеров первой и второй секции, а при работе по системе многих единиц третьей и четвертой секции электровоза получает питание через замкнувшиеся блокировочные контакты главных контроллеров ГП0, ХП. Загорание ламп на расшифровывающем табло сигнализирует о следующем. Загорание сигнальной лампы главный выключатель об отключении главного выключателя на одной из секций электровоза. Цепь лампы замыкается контактом сигнально-блокировочного аппарата главного выключателя. Загорание сигнальной лампы главные переключатели сигнализирует о застревании главных контроллеров в промежутке между позиций. Цепь сигнальной лампы замыкается контактами реле времени 204 при его отключении. Загорание сигнальных ламп, выпрямительная установка 1 или выпрямительная установка 2 сигнализирует о возникших неисправностях в цепи 1 или 2 выпрямительной установки. Цепь сигнальных ламп замыкается контактами дифференциального реле 21 или 22 при его отключении. Загорание сигнальной лампы тяговые двигатели сигнализирует об отключении тяговых электродвигателей на одной из секций электровоза. Загорание сигнальной лампы реле перегрузки сигнализирует о срабатывании реле перегрузки какого-либо тягового двигателя. Цепь сигнальной лампы замыкается контактами промежуточного реле 264 при его отключении. Загорание сигнальной лампы реле заземления сигнализирует о замыкании на землю в силовых цепях тяговых электродвигателей. Цепь сигнальной лампы замыкается контактом реле заземления 88. Загорание сигнальной лампы фазорасщепитель сигнализирует об остановке фазорасщепителя. Цепь сигнальной лампы замыкается параллельно включенными контактами контактора 125 и реле 260. Загорание сигнальной лампы мотор-компрессор сигнализирует об остановке электродвигателя мотор-компрессора. Цепь сигнальной лампы замыкается контактами контактора 124 при его отключении и контактом реле 430 при его включении. Загорание одной из сигнальных ламп мотор-вентилятор 1, мотор-вентилятор 2, мотор-вентилятор 3, мотор-вентилятор 4 сигнализирует об остановке одного из электродвигателей мотор-вентиляторов. Цепь сигнальных ламп замыкается контактами контактора 127 первого мотор-вентилятора, 128 второго мотор-вентилятора, 129 третьего мотор-вентилятора, 130 четвертого мотор-вентилятора при их отключении. Загорание сигнальной лампы мотор-насос сигнализирует об остановке электродвигателя маслонасоса главного трансформатора. Цепь сигнальной лампы замыкается блокировочным контактом контактора 133 маслонасоса главного трансформатора. Загорание сигнальной лампы реле контроля заземления сигнализирует о замыкании на землю в цепях обмотки собственных нужд. Цепь питания лампы замыкается контактами реле контроля заземления 123 при его включении.
Загорание лампы К, суммирующие сигналы заряда батарей, сигнализирует о прекращении заряда батареи какой-либо секции электровоза. Цепь питания лампы замыкается контактами контактора К, заряда батареи, расположенного на панели распределительного щита при его отключении. Горение сигнальной лампы переключателей потока воздуха сигнализирует о несоответствии режима блокировочного переключателя или устройств переключения потока воздуха. Цепь питания сигнальной лампы замыкается контактами блокировочного переключателя и контактами переключателей потока воздуха 251, 252, 253, 254. Для определения неисправной секции при загорании сигнальных ламп реле контроля заземления и заряда батареи на пульте машиниста необходимо произвести поочередно включение тумблеров секция 1 или секция 2. Яркость сигнальных ламп нулевой и ходовых позиций главных контроллеров секции электровоза регулируется балластным резистором, расположенным на пульте машиниста. Мы рассмотрели цепи сигнализации.